Друзья, первая поклевка наконец-то. Плаваем уже часа 3 у брата. Ну ладно, хоть и то. Вот, красивые свечки. Вот. Как-то он вообще же вон снизу, как смотри. Ну, Он не тоталь. хотел. Он не хотел. Сейчас отпустим. Случайно. Первая рыбка брата. Все, начало есть. Будем отпускать. Опа, все. Все, уплыл.